Четвертый А. Четвертый Б. Группа веселая. Для проведения линейка построен. Готовы. Не надо, наш так. Товарищ старшая вожатая. Пионерская дружина детской организации «Радуга» для проведения торжественного сбора, посвященного приему в пионеры, построена. Дружина. Тихо! Ребята, сегодня была создана пионерская организация. Так, 7 класс, пожалуйста, успокойтесь. Все ребята, которые вступили в пионерскую организацию, стали носить красные галстуки. Красный галстук напоминал, что он частица революционного красного знамени. И сам как бы являлся маленьким знаменем пионера. Пионерский галстук стал символом пионерии. И с тех пор и до наших дней невозможно представить пионера без галстука. Пионер – это звучит гордо. А разве не гордость нашей школы? Пирюлина Галина Алексеевна, Буланова Наталья Анатольевна, Радышева Оксана Анатольевна, Петракина Юлия Викторовна, Галушка Валентина Николаевна. Это все вам знакомые учителя, когда-то, которые внесли свой маленький вклад в продолжение пионерской организации, продолжение пионерского движения. И сейчас мы предоставим слово Бирюлиной Галины Алексеевны, которая тоже была в нашей школе пионером, а потом несколько лет возглавляла пионерское движение. И за что она награждена правительственной наградой за организацию пионерского движения. Дорогие ребята, в нашей школе я проработала вожатой ровно 6 лет. Дружина в то время называлась, вот сейчас отряд, а раньше у нас была дружина. Дружина носила имя героя Юрия Смирнова. Вы, может быть, о нем слышали. Мы собирали очень много материала о Юрии Смирнове. Это был герой, который погиб в годы Отечественной войны. И вот в то время, ребята, пионер, слово пионер звучало очень гордо, потому что пионер значит первый, во всех делах первый. Ребята собирали макулатуру, металлолом. Вы сейчас каждый сам себе собирает, да? А раньше мы собирали вот именно дружиной. И дружина это все дела свои прославляла, потому что пионеры всегда впереди. И я надеюсь, что сегодня, именно сегодня, вот глядя на этих ребят, уже можно понять, что ребята будут тоже во всем первые. Пусть, чтобы у вас все было хорошо, чтобы вы учились, трудились, могли дружить, чтобы дружба была у вас честной, чтобы вы никогда не подводили школу. Всего вам хорошего. Ребята, а вы знаете, кто такие пионеры? Да! А может, кто-то не знает? Нет. Давайте. Тихо! Пионер, всем ребятам пример. Пионер, честный и верный товарищ, всегда и всем верен за правду. Пионер, настойчив в учении, труде и спорте. Пионер чтит память павших бойцов и готов сражаться за свою родину. Пионер держит равнение на героев труда и борьбы. Пионерское движение продолжается. И сегодня мы принимаем в пионеры учащихся 4 класса. К торжественному обещанию приготовиться.
Отряды, внимание! Слушай решение сбора. Зачистить ряды пионерской организации, учащихся, давших торжественное обещание. За Родину, добро и справедливость будьте готовы. Готовы! Еще раз. Готовы! Для поздравления слово предоставляется директору школы Молотилиной Фридриху. Дорогие ребята, сегодня для нас всех знаменательное событие. День рождения пионерской организации нашей школы. Я вас всех поздравляю с этой знаменательной датой. Желаю, чтобы во всех хороших начинаниях вы были настоящими помощниками нашей администрации школы, нашим учителям. Желаю слово «пионер», чтобы слово «пионер» для вас, чтобы слово «пионер» для вас означало быть всегда первым, только в хороших делах. Еще раз поздравляю вас всех с праздником. Желаю вам хорошо учиться, крепкого здоровья, хорошего поведения и настроения весеннего. Дружина смирно! Право повязать галстуки предоставляется учащимся 7 А класса. Все, подержим? Давай. А сейчас слово предоставляется организатору Медведовской Галине Петровне. Ты будешь кофте красномаршалова? Ребята, снимай сюда, давай. Так, дорогие ребята, я тоже когда-то была пионеркой. И мне очень хочется, чтобы вы, ребята, были похожи на то поколение пионеров, когда я еще была пионеркой. Я уже говорила и всегда повторяю, когда на груди ребенка находится пионерский галстук, он является знаменем на хорошие дела, на подвиги ребят, помогать ближнему, помогать отстать, то есть быть инициатором очень хороших дел, особенно в настоящее время. Я очень хочу, чтобы каждый день на вашей груди вот именно находился этот пионерский галстук, который является как стоп-сигнал. Вы хотите сделать какое-то плохое дело, вот тянет вас сделать, или товарищ вам что-то сказал, подсказывает. Нельзя делать плохих дел, нужно мимо пройти, нужно посоветовать что-то хорошее. Разрешите вас поздравить с этим памятным праздником и пожелать вам
хороших много дел на вашем пути. При выразе знамени стоять смерть. Давай далее. Это потом у кого кассета? Кто разговаривает? Два, три и двое последних. Не забудьте. Ребята, внимание! Наша линейка. Меня не слышат. Так, кто разговаривает? От каждого класса те ребята, которые пополнили ряды нашей пионерской организации, прозвучат маленькие концертные слова. Пожалуйста, слово предоставляется первому А-классу. Даже тоже выходит, только последние слова говорит. Ничего не будет. Так, начинаем. Не хочу я руки мыть, не хочу я кушать. Целый день я буду ныть, никого не Ничего не слышу, надо было здесь поставить. Микрофон надо. А я хочу плохой, пусть идет дождь. Надо промокнуть, хочу промокнуть. Ну что вы там встали, нифига ничего не слышите? Ни конфеты, ни чая, ни молока, никогда. Что-то не хочешь. И мороженое, и пирожное. Мне не холодно и не жарко, и ничего не надо. А почему ты плачешь? Почему я не кричу? Вам какое дело? Ничего я не хочу. Все, мне надоело. Не буду мешать. Надо сделать маникюр, педикюр, покрасить нос, украсить цвет и быть подстрочной. А делать новую линейку. Пять сережек, один каждой руки и одна на балл. Все равно получается 1,8. Завтра последний звонок. Столько дел. Так, пятый Б, пожалуйста. Так, ребята, Вот у меня снимают. Здравствуй, голубка, гулять не выйдешь? Да что, я еще уроки не делала. Какие уроки? Ты что, в лес попала? Ты 100 лет как школу закончила? Да,
падает цепь над углом. Днем и ночью пес ученый. Какой пес? Какой пес? Да не пес, а кот ученый. Поняла? Поняла, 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 поняла. Ну когда ты послушай сначала, в лукоморье дуб зеленый, хватает цепь над углом. Днем и ночью пес ученый, с авоськой ходит. Ты где такие слова видела? Цирки, там клонку клочок, не то дело. Меня внук вообще хотел платить. Тогда вообще кассу. Что магазин? Касса – это алфавит. Но если вы мне не хотите помогать, я сама все сделаю. А вот задача, только прочитай. Так, с вами соединены две трубы. Запомните, чтобы решить задачу, нужно хорошенько ее себе представить. С вами соединены две трубы. Представила? Представила. Через одну вода вливается, через другую выливается. Представила? Представила. Погоди, погоди, ты куда бежишь? Да ты сама сказала, вода выливается, может весь пол залить. Успокойся, на самом деле ничего не льется. Это в задаче льется. А ты скажи-ка мне, когда ванная наполнится? Меня не проведешь. Ты же сама сказала, что тогда. Ну, будь здорова, с тобой в больницу попадешь. Какая вы подруга? У меня еще... нет. Мне еще опыт попадает. А мне еще опыт попытайся проводить надо. Фасоль вырезать. Вспомнила. Я ж тебе фасоль давала. Да что-то не растет твоя фасоль. Видно, некачественная. Как не качественная? Как не качественная? Можно сказать, я от себя оторвала и сука вытащила. Погоди, Здесь раздвинемся, а потом будет у нас дискотека, потому что ничего не... Третья тройка.
Три шеренги становись. Раз, два, три. В одну шеренгу становись. Раз, два, три. Три шеренги становись. Раз, два, три. Три. Направо. Раз, два. Направо. Возьми меня с собой. Мере строения и песня. Это были вот такие у нас критерии. Значит, подводя итоги, и мы пришли к такому мнению, что первое место, я думаю, что все согласитесь с нами, 5 Б класс. Она шла медленно, вот на тот год запомним. Она не торопилась. И поэтому она медленно, и все похлопали. Третье место, 4 Б класс. За что это вы нам поплатите? Командир же организовывал, командир. Нет, ну вы прошли неплохо, ну только что вы не устраивали.
пойду.